de lieux et d'activités. Cela ne pourra pas être le cas pour tout, notamment pour ce qui entraîne des concentrations importantes de public sans possibilité de respecter les gestes barrières. Et ce qui pourra rouvrir dès la première étape ne pourra se faire que dans des conditions strictes qui s'assoupliront avec le temps. Честно говоря, на эту рожу я уже не могу смотреть, просто не могу. Ну, как всегда, он говорит о том, что к началу лета постепенно будет все открыто, но мы будем смотреть на ситуацию, тра-ля-ля-ля-ля, то есть, чтобы сильно не расслаблялись, плавненько. Будут открываться с 26-го детские садики, там, вот это вот для маленьких школы, l'école maternelle. И потом постепенно с 3 мая там будут уже открываться колледжи, дальше там лицеи. Также с 3 мая вот эти вот перемещения наши, которые были там 10 километров, типа того, что тоже будут сниматься, можно будет перемещаться дальше, но это тоже будем смотреть по ситуации. И обещанки, цицанки, конечно, что к середине мая будут открываться какие-то коммерсанты, террасы ресторанов там и так далее, обещанки. Но все это будет происходить поэтапно и территориально, то есть смотрим на карту, да, где там будет что вспыхивать, каким цветом, соответственно, будет постепенно все это. И он просит сориентировать нас в этом вопросе нашего второго, ну как его назвать еще, упыря, скажем так, министра здравоохранения. Пришел в труселях, снял труселя, одел труселя. Для чего это делается? Логики я не поняла. Стоят друг от друга на приличном расстоянии. Стратегия его такова. 4 миллиона тестов хочет делать в неделю. И повторяет он, напоминает, что тесты бесплатные. Это я имею в виду в лаборатории тесты бесплатные. Вы знаете, что диагностику вы также можете производить автоматически у себя дома, сами, да, автодиагностику, так как у нас появились теперь в продаже, разница в чем, да, в продаже у нас появились тесты, автотесты, слюнные тесты, которые в школах будут реализованы. Эти автотесты, они дополнят вот эту вот стратегию депистажа, это значит определение, да, заразившихся. Но знаете, что автотесты, они не заменят тест ПЦР, который нужно будет делать обязательно после этого теста, который вот автотест за девушку, да, нужно будет обязательно потом пройти тест ПЦР. В лабораторию нужно будет идти в носу ковырять, если вы положительный по автотесту, потому что мало ли какой вариант. Вот как раз ПЦР в лаборатории, который, когда глубоко так залезают вам в нос, вот он как раз варианты определяет. Надо помнить об этом. Некоторым работникам вот эти вот автотесты, они будут прям бесплатно выдаваться. Тем, которые работают со стариками, там, помогают по дому старикам, например, уборщицы, там еще кто-то, вот, им будут бесплатно выдаваться. Они должны свои денежки покупать. Ну, мне, честно говоря, и даром не нать, и за деньги не нать. А вам? А теперь внимание, эти автотесты позволят нам выявить людей, которые до сих пор не были тестированы или были мало тестированы. Вот эти автотесты позволят нам таких выявить. Ну, то есть, грубо говоря, я, как сказать, ехжу, то есть невинно в носу. Знаешь, за мной будут гоняться, что ли, с этим автотестом, чтобы я протестировал, чтобы у меня нашли положительные, и чтобы меня потом послали на ПЦР? Это что вообще за произвол? Одновременно читаю комментарии, это ужасно. Люди говорят, а что он говорит? Мы ничего не понимаем. Ну и, конечно, параллельно с этим открываешь новости, идут новости вот такие, вот такая вот у нас кровавая Франция, смотрите. Нужно же ужасающие картинки нарисовать. С вариантами обязательно, там, бразильским или южноафриканским. Ух! Вон Денис у нас в конце, в середине. Они бегают с одной стороны в другую сторону. Отбил, перебегаешь. И постепенно уменьшается кучка. Посмотрим, останется ли Денис.
Allez, vite, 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 vite. Allez, vite, vite. Быстро, быстро, Денис. Теня. Денис последний остался из всей толпы. Давай, малыш. Опля, yes. Теня, Теня. Сейчас еще будет. Давай, малыш, давай. Эп-эп. Мальчик проиграл, Денис выиграл. А мы заехали в центр города, посмотреть, как здесь распустилось все, погулять чуть-чуть и зайти в медиатеку. Денис там сдаст книжки, нам пришло уведомление, что медиатека теперь открыта, как и раньше. Туда можно заходить и выбирать там. Смысл им было так закрывать на неделю, непонятно. Да, День? Да, несколько денечек. Слушай, я жалею, что я микрофон не взяла. Добро пожаловать в город зомби. Хотя нет, вон, смотрите, чувак идет совсем без маски, молодец. Вон дедушка тоже повесил маску на бороду, а бабушка идет с палочкой и мучает себя. Мучает себя бабушка. Смотрите, как красиво. А что это у меня? Может, у меня горло болит? День. Привет скажешь? А мы видели, как ты в теннис классно играешь. Молодец. Пойдем. Смотрите, у кого-то такой парк классный. А, я знаю, чей это. Ты знаешь, это где Сара живет. Кто это? Там, короче, дом находится, в которых много квартир, многоквартирный. Или же это сад колледжа. Вот этот, кстати, колледж, в который ходила моя дочь, и который переехал теперь, он вот здесь находился раньше. Вот здесь. Колледж Сан-Жермен. Нет, вот этот. Я же привозила тату сюда. Теперь там секьюр католик. А, это было гулятный сад? И вот еще чей-то сад такой, прям вот заросший. Я бы хотела, чтобы у меня вот такой вот был. Прям вот сильно-сильно заросший сад. Это моя мечта. Да. Думаешь? Да. Смотрите, где маки выросли. На заборе. Сорвать нельзя? Нет, зачем? Ты чего? Зачем? Маленькие улочки Лавора. Штук 10 точно набрал. Все вот эти улочки, они заполнены магазинчиками маленькими коммерсантов. И они все мечтают скоро открыться, конечно же. Слушайте, я заметила, начались две крайности просто. Либо люди совсем перестали одевать маски, я вижу, совсем без масок. Либо, наоборот, очень плотно в масках. И очень со злыми глазками торчащими. Ну, то есть какие-то вот зомби, не зомби. Если зомби видит, что у кого-то нету маски. Чего? Алеша в зомби, у них нету маски. А, если, говорит, И зомби если- видят, у кого-то нету маски, они звонят другому зомби. Ну да, они потом тебя загрызут просто, Мама. подбегут и Ну, это как кровь зомби. выпьют. Это Еще я заметила, что дети некоторые настолько привыкли уже видеть лица родителей и взрослых людей в масках, что когда тебе встречается ребенок, идущий, то он не как-то странно на тебя смотрит сразу и отступает в сторону. Шахма нашего городка. Ой, здесь я бы на скейте покаталась. Да, здесь можно на скейте, да. В следующий раз. В следующий раз возьмем. Ага. Но с рюкзаком на скейте как-то. А, намек на то, что я, что ли, нести буду? Нет, я положила вперед скейтер. Давай сейчас в парк зайдем потом. Мам, я понял, как я сделаю. Я буду ездить, да? А рюкзак будет сзади. Смотрите, какой дворик маленький. А, я знаю, мам.
И там у кого-то лодка У меня идея есть. в гараже. У меня идея есть. Как приятно вот так вот жить в таком старинном каком-то домике. Прелесть. У меня идея есть. Какая? Короче, Вот мы даже... Я еду на скейте, и вот между ногами ставлю рюкзак и еду. Думаешь, получится? Да. Так, мы пришли Там в что, монстр медиатеку. бьется? Смотрите, какая дверь. А мы пошли в медиатеку. Что там во дворе? Во дворе нету больше страшных фигур. Какая прелесть. Все чисто. Никого. Никто не знает, наверное, что она открыта. Никто же не объявляет нигде. Проезжайте, месье, проезжайте. Это наш дружбан-миллионер ехал. Он на меня повесил свой рюкзак. Тяжеленный вообще. Я тоже его несу. В общем, мы набрали опять кучу книг. В библиотеке никого, мы одни. Мы одни читающие люди. Но я так думаю, что, наверное, никто еще не знает, что она с сегодняшнего дня открыта для публики. Ну и, конечно, написано не более 15 человек в зале. Но я не знаю, если бы когда-то в этом зале было 3 человека, слава богу, но 15 не было никогда, мне кажется. Не, было. Ну, если только со школы приходят, да, со школы. Сейчас я не знаю, будут они ходить. Я вообще не поняла, потому что у нас, по идее, должна была быть еще одна неделя каникул. И Денис собирается с завтрашнего дня идти к папе на каникулы. Но я не поняла, у нас кто-то говорит, что с 26-го открываются школы. Это значит, на следующей неделе. Буду отдыхать, потом буду кушать, а потом буду спать. И времени у меня в день не будет. У тебя не будет в день времени сделать хотя бы одно упражнение? Нет. Денис, ты в курсе, что комиссия придет сразу же после того, как ты от папы придешь? Ну и что? Как, ну что, тебе все равно? Да. Все на смарку, все равно? Дяденьки такие стоят, смотрят, как я иду здесь по центру города, Пенсманский, ребенок у меня тоже Пенсманский идет. Ну и что? Пусть попробуют что-то сказать. Я им скажу, что я укололась спутником, все, цыц. Вот ему объяснить, что комиссия придет через неделю, что нужно хотя бы одно упражнение в день делать. Никак. Никак, да? Ну. Смотрите, вот это дерево огромное, это каштан. И я посадила такое малюсенькое. Оно у меня сейчас маленькое совсем, но неужели оно у меня будет вот такое громадное? Вот такое вот. Или вот как вон там. Видите, вон то? О, я помню, там очень классно. Так вот, если у меня будет такой, я это обожаю. Мам, я помню то дерево. Он дает такую тень. Я помню то дерево. Когда я был в школе. И как раз у меня такое сидит, оно маленькое совсем. Оно сидит у меня около забора с соседями. Если закроет их полностью, вот это дерево. Не, ну оно красивое к тому же. И у тебя каштаны будут падать, да? Класс. Мы сейчас только что встретили нашу училку бывшую. Как она нас узнала? Ну, она нас узнала, конечно, по лицу, потому что у нас масок на морде нет. А я ее не узнала. А мы ее не узнали, потому что у нее... Маска маска была. Стой, подожди. Она, конечно, удивилась, как Денис вырос, все такое. Вот, и потом спросила, потому что это из той школы, из которой мы перешли в другую школу. То есть это была школа, когда ему было 7 лет, 7-8. Или 7? Да, 7-8. Потом мы перешли в другую школу, так вот, эта учительница из этой школы, его была классная руководительница. И мы с ней постояли, потрещали по поводу того, что Денис на домашнем обучении, я ей сказала, она, да, ну да. Ну и, короче, она говорит, что они все очень устали от этого всего бардака. И очень надеются, что скоро множество проколется и что это кончится. Вот так, то есть всех поставили перед фактом просто людей. Стой, а где наша машина-то? Вот она. Мы прошли нашу машину. Людей поставили просто, ну, можно сказать, на колени, так скажем. Все очень устали от этой ситуации, и все ждут, когда кто-то другой проколется. Всегда приятно тут погулять, особенно когда распускаются вот эти платаны наверху. И получается такая тенистая аллейка. Ну, вы видели, да, тенистая аллейка такая, вот. Ну, сейчас еще они так слегка распустились, но все равно такая тень. И летом в жаркие
В жаркие дни очень приятно тут прогуляться. Но сейчас я каждый раз себя ловлю на мысли, что мне не хочется сюда ехать, только лишь из-за того, что будут вот эти вот зомби навстречу идти. Вот просто реально как из фильма ужасов, вот реальные зомби. Аккуратно. И не фиксируйся ни на чем. Я не фиксирую. Оно само не крутится. А ты не крути. А я не кручу. Я просто стою, но оно не поворачивает, как машина. О, какая машина, сними-ка. Смотри, сними. Мустанг. Да? Здесь старички любят так выпендриваться. Как наш этот знакомый миллионер. Все, можешь выключать?